всего это членство, это как свадьба. Надо для человека, да? Значит, это не зависит от нас, что хочет Украина. Но Украина, как можно так сказать, супруга, имеет отца, мамы. И если они сами не могут решать между собой, что они хотят, Тогда вопрос для нас не имеется просто. Понимаете, какая и которая Украина хочет или не хочет. Здесь имеется основной и вопрос и ответ должен быть. Как решает как решают политические партии, как решает Рада. И в конце концов, будет ли решение народа, Поддерживает ли народ тот решение, которое будет в рамках парламента? Можно говорить о референдуме на все. Но вопрос для нас э, имеется в то же время, когда Украина дает э, ответ на этот вопрос.